Добрый вечер. Добрый вечер. Вы знаете, уже больше 25 долгих лет я организовываю в этом театре концерты «Звезд эстрады». За эти годы театр там стал мой родной дом, а коллектив театра – это моя родная семья. Сегодня праздник. Я хочу поздравить вас, наши дорогие зрители, с праздником, тем, что у нас в Житомире есть хороший, настоящий театр. А коллективы театра я хочу пожелать творческих взлетов и процветания. И как положено на празднике, каждый год мы дарим подарки. Разрешите мне подарить от нас два радиомикрофона американской фирмы «Шоу».